пироги. В пирогу не идут свободны ноги, и жизнь моя до одыри пуста. Я раньше думал завести жену, искал ее везде, где только можно. Потом решил, пускай уж лучше кошка, а не понравится, назад ее верну. Я поразмыслил, кот немного ест и говорит совсем и не мешает. Захочешь есть, он с тобой играет, и не играет, если ему надоест. И вот завел, бездомного завел. Сначала кот мяукал без умолку, он лапами попортил мне футболку. И кое-где едой испачкал пол, за диван царапал, прятался за стол. Прятался в углу, жалел я поначалу, думал, брошу. Не выдержит мужик такую ношу, и все же начал привыкать к теплу. И вот прижилась эта сирота, и чуял я, душа маленько тает. Хоть злюсь порой, да всякое бывает, и все же я не зря завел кота.